Камин, уют и слезы счастья, любовью согревая сердце и шелестом осеннего ненастья от расставаний закрывая дверцу. И чашкой чая с цветочным ароматом, прикосновением родственной души, рисуя вензелем замысловатым в звучании таинственной тиши. Камин, уют и теплые объятия, заснеженным узором на стекле, теплом взаимного принятия, ранимостью в душевном хрустале. Чарующей сонатой зимней прозы, звучанием сердец влюбленных, благоуханием роскошной розы, подарком жизни вдохновленной. Камин, уют и радость встречи, горячим поцелуем в зимней вьюге. У настоящих чувств не гаснут свечи, и нет у истинной любви разлуки.